Кочего мы играем в танки онлайн. Продолжаем. Я играю за грома. И титан, если не ошибаюсь. Ну, как у нас пока все не так уж хорошо, но есть и плюсы. Некоторые. Я на третьем месте. Да получите. Сейчас я за нару. Окей, не получилось по-нормальному. А вот так вот не хочешь, а? А вот так вот не хочешь? Молодец. Мне осталось уже меньше половины опыта, как сказать. <плес> <плес> Блин, врагов мало как-то пока что. Тут, видите, синяя полоса это снайпер, типа. <плес> так, кто-то по мне открыл огонь кто-то э -э -э, куда так ну значит можно просто подойти к гром вот гром наносит урон сам себе вот так вот о личилка отлично ну что же скажу я вам дела Родейские. ладно <laughs> вот вы видите полосу опа опа кто то по мне открыл огонь и это наш враг в котором мы тогда стрельнули помните Эх, по нам, наверное, гром стрельнул, я уверен. Хочу тут, вот, сосиска в тесте. Ну, такой ник у него. Так, я изиду сменил, я вот на резине сейчас играл. Оп-оп-оп, шафт-шафт. Только не шафт, только не шафт. Шафт это, вот видите, синяя полоса меня целится. Я сам не уничтожился. Но зато я ему опыт не дал. Эх, надо бы это снайпера убрать хоть разочек. Он там стоит уже целую вечность. Чем дальше, тем, по-моему, меньше урон. Да, как-то так. А он из сосиска в тесте едет. Огнемет. Я люблю огнеметы. Ну, прям вообще не люблю их. Особенно, который иногда читерит любит. Иногда. Иногда любит читерить. Так, значит, вон огнеметик. Так. Ну-ка, давай-ка. Опа, хорошо как. По мне тут этот, как его, рикошет открыл огонь. Ох, рикошет, рикошет. О, вс. О, снайпер. О, спс. О, изида меня подлечила. Спс. Надо сказать спасибо, я сказал. Вот, мне самому сейчас урон нанесся. А, он подлечился. Читер. Вот сейчас красная полоска появится. О-о-о, видите? типа снайпер. У врагов синяя полоска. Так, если что, я подстерегаю. Я вот сюда думаю спрашивать. О, но только не огнемет. Почему я не попал в него? Я самоуничтожился, наверное. Нет, я не самоуничтожился. Интерлиф самоуничтожился. Что ж, у нас проблемка. И кто-то стрельнул. А, это враг был, я не заметил. Ну все, конечно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ну, девять против восьми еще как-то. А то мы играли четыре против восьми. Конечно, мы проиграем. Я перевернулся. Самое уничтожение через сколько-то секунд. Да, есть. Кстати, меня не огнемет уничтожил. Хотя огнемет он, он наносит урон. Стоп. А что если туда съездить? Опа, опа, какие люди... О, ну конечно, занарил. Читер. Вот так вот написали мы. Мы должны этого убить. Сосиска в тесте, да. Залагала. Э-э-э. Ну ладно. Меня убил огнемет. Пора бы тут, не знаю, навести порядок, что ли, бы. Вот, блин, там реля кое-какая. Сейчас по мне шафт стреляет. Все, мне надоело этот шафт, он просто меня бьет и все. Ну, Нереально, как это плохо. О, конечно, наша реально читер. Но зато у нас хотя бы команда у нас. О, Изида, а я и не знала, что у нас есть Изида. В принципе. Она мне скосила прицел. Давай, изи, да, там за меня. Ладно, я хочу вот сейчас уничтожить это. Вау, вау, кто едет? Блин, это не я заспавнился. Вот, давайте-ка посмотрим, кто у нас этот снайпер-шафт, то есть. Вот какой у него ник, мне бы посмотреть бы. Ник у него тут. 1900... Ага, он на раз, два, три, на... Ч... Раз, два, три. На пятом месте. Он подбит был ноль раз. Он уничтожил 19 игроков. Подбит был ноль раз. Но это уже слишком, друзья мои. Это слишком. Нам надо тайно пройти. Забрав этот бонус. Ну, издевательство. Я написал, шафт был подбит ноль раз синий. Ну, синий шафт. Ну, это, это надо предотвратить. 20 игроков он уничтожил. И ничего. Бьет всех и все. Нет, это надоело этот шафт. Пора. Под моим прикрытием. Меня тут прикрывает. Отлично. Пора ему нанести ответный удар. Нет, ответного удара, конечно, не получится, я согласен. Надо как-то его уничтожить. Ага. Я хочу понял, как его уничтожить. Так, нам понадобится залезть сюда. Этот шаут был уничтожен. Опять ноль раз. Ну, вообще-то правильно, да. Профи, да? Ты считаешь себя профи? А я вот не считаю. Ничего. Я прям туда попал. Надеюсь, он не надо, потому что с первого раза убивает всех. Почти муж всех. Не знаю. <с> так. Там еще гро стоит. Просто так. Хорошо, что я не включил пока бонус. А так бы я бы просто бы его просто потерял бы. Эх. Вот, вот он меня с первого раза убил. Я болею. С первого раза убил. Я не знаю, как это назвать. Не, отсюда я в него не попаду. А вот, вот, вот почему он меня с первого раза убивает? Какой у него шафт? М0, М1? Я это узнаю после того, как я его убью. Он все-таки... Ну да, уже 23 убил. И ничего. Ноль раз подбиду. Он всю игру на этом стоит. Всю игру стоит, заметьте. Ладно, пока его там наши отвлекают, я с ним сейчас попробую разобраться. Я не знаю, мне занарить. Я, конечно, могу, но Он реально достал. Шафт достал. Он был уничтожен ноль раз. Ну что ж, пора разобраться с этим шафтом. Так, красный прицел это дашь прицел. Он реально достал нет я под, так никогда не попаду на их базу единственный способ у -у -у -у, уничтожить его так это опять этот синий шафт ладно я не вижу куда пуляю но что-то должно произойти Он меня достал. Это сосиска в тесте. Реально э, э, достал уже. Вот почему он меня с первого раза убивает? Вот, вот кто меня убил? Меня убил. А, стоп, стоп, стоп. Так. Странно, стоп. Почему? Вот. Убил 29. Стоп. А кто тогда убивал 30? Я чуть не понял. Я же говорил, что 30 убивал. Тут и было написано. Странно. Не знаю, я вот смотрел, все правильно было. Ладно. Давайте попытка номер три, она не удалась. Ладно, мне надоели эти читеры. Мне они просто надоели. <свеч> и всем пока, дорогие друзья, с вами был Кот. Подписывайтесь на мой канал, там выходят разные видео. Ставим лайки и всем пока.